Пані Ой. та панове, 2-0 на користь українських атаманів. І ми продовжуємо один з найбільш цікавіших поєдинків сьогоднішнього вечора. Бій на кону якого стоятиме Олімпійська ліцензія на ігри 16-го року. Зустрічайте поєдинок у ваговій категорії до 75 кілограмів. І у сині кутринку запрошується. Боксер команды России Петро Хамуков. У червоний кут запрошується Боксер команди Українські отамани» Хуршетбек біг команди Росії йому 23 роки, зріст 172 сантиметри, срібний призер чемпіонату Росії 2015 року, чемпіон міжнародного турніру класуана Кубі 13-го року. У змаганнях всесвітньої серії боксу провів 5 поєдинків. 5 з яких отримав перемоги, 4 з яких дострокові. Петро Хамуков! У червоному путінингу боксер команди Українські отамани. Йому 22 роки. Зріст 176 сантиметрів. Багаторазовий чемпіон Узбекистану, срібний призер Всесвітньої універсіади 2013 року. У нинішньому сезоні WSB здобув 5 яскравих перемог у п'яти поєдинках. Хуршит но! Roland Yukash Ogorshinov. You hey guys keep your punches up, no holding and watch that. Shake your hands. Good luck. Good luck. Ну вы знаете, ни на один из боев, которые мы посмотрим сегодня, нельзя, наверное, сказать, что этот более заруба, этот менее заруба. Про этот можно сказать, просто встречаются люди, которые борются за олимпийскую медаль во всемирной серии бокса. Ну на данный момент они оба, кстати, были первыми номерами своего веса. Сегодня отбоксировал Кубинец. Лопес Кордона. У нього на поєдинок більше і стало 30 очков. От по 25 у этих ребят. І хто-то, як ми розуміємо, сьогодні з этой першої двойки должен випасть. Так, погоджуюся. Тим паче, що по 25 пунктів, всі ви розумієте, математично переможець цього поєдинку здобуває ліцензію, тому що у цій ноговій категорії у всесвітній серії боксу розігруються дві путівки на Олімпійські ігри. Ну і ціна. Ціна цієї путівки, ви всі розумієте, наскільки важка. У хлопця, який сьогодні протистоїть Норматово, Петра Хамукова п'ять перемог у цього сезоні всесвітній серії боксу, чотири дострокові. Це щоб ви розуміли рівень опозиції а, точно також п'ять поєдинків і Хуршитбека Норматова. Ну, п'ять, будемо говорити, так, чистеньких побед звісно, ну да. Тут по сопернику і по його послужному весь серії бокса тут я согласен. Хамукова чотири досрочні. Но это по рамкам всемирной серии бокса на данный момент, наверное, можно считать мегафайтом, да? Просто после абсолютно. ухода Василия Ломаченко, Александра Усика, Гвоздика, Беринчика. Вот эта встреча мегафайт. Ну, не будем забывать, что у Норматова тоже довольно, а что там довольно, действительно, очень важкий удар. Тож сегодня встречаются панчеры, которые может прикластися. Знаємо, ми, що Норматов зазвичай домінує ринці, так починаючи від першого до останнього раунду, не, ну не дає шансів супернику. Ось тут у нього дійсно все дуже і дуже серйозно. А от стрижка опять же, така, да, у нього 3 М ззаді на затилки. Це імена матері і його двох сістер. Пять же про сім'ю Да, постійно пам'ятає у нас. серебряный призер Всемирной универсиады 2013 года. Ну и он действительно многократный чемпион своей страны, Узбекистана. Ну и вот эта вот встреча, опять же, если у кого-то из этих ребят не получится попасть на, всеми, на Олимпийские игры в Рио через Всемирную серию бокса, есть чемпионат мира, например, впереди. В принципе, я о том, что эта встреча может повториться через, ну, меньше, ровно через год на Олимпийских играх. Поэтому запоминайте, как Петра Хамукова, так и Пуршитбека Нарматова. Ну, як ми, шановні телеглядачі, вам вже є кого вболівати, так. Тут Нарматов а, начебто непогано провів так удар у корпус і намагався додати на другий поверх, але не влучив, на жаль, Томуков намагається одразу відповідати. Да, 2-0. Ти знаєш, що такої счет. Главне, щоб зараз Нарматов був на своїй дуже потрібній, нужном боксе, чтобы он не заигрывался, боксировал как проложено Да, мы тоже когда-то... Есть очень много спортивных неприятных примеров. Вот, когда после 2-0, например, когда Украина-Франция дали, опять футбольный момент после двух голов за Зули, вроде бы ехали уже на чемпионат мира. Но потом были неприятные 3-0. Вот сейчас от Норматова очень хочется, чтобы он спокойно проводил бой. Он может это делать. Но действительно боксер хорошего класса. Экстра класса, не могу я сказать. Он действительно очень классное приобретение для украинских атаманов. Сейчас мы узнаем, как закончился первый раунд. Но главное, чтобы был сегодня его бокс. Потому что, потому что может быть такое, когда вот он дорабатывал. Ага, вот так вот, да, 9-10 дают Хамукову. Не про это я хотел сказать. Хотел сказать, вот ты думаю, ты хорошо помнишь, когда вот Нормата выигрывает 4 раунда. Он уже показывает ну, класс, себя игровика. Да? Опускает руки, побегает, опустит. Вот не надо сегодня этого. Сегодня вот первый раунд это показал, да? Да той, да той суперник. Абсолютно. Да, вот про, про Станевин не був. Навед на вид на в 5 вот как ты сказал, ты, Олег, ты не прекращай, ты говори, говори. Ну, на получается. Так, ну, ну, просто, просто, мабуть, и он все рахунок первого раунда. И он стал до него достаточно несподимым. Я, на самом деле, не помню, что норматов всего в сезоне, бодай раунд. В чисту. Да, опять побед. Все должно когда-то быть в первый раз. Ну и сегодня опять же соперник очень Норматова є певна перевага в антропометрії. За офіційними даними, на 4 см вищий він суперника. Ну і ось так візуально навіть здається, що десь більше можливо. Але здається, що найголовніше довжина рук Норматова дозволяє десь тримати суперника на дистанції і не підпускати Амукова близько до себе. Да, мы не зря вспоминаем про футбол сегодня. Да, посмотри, как ребята работают на ногах. С тем, что еще раз напомним, вес у обоих 75. Какие передвижения в ринге. Со стороны это все легко, да? Но ну, нормально, в принципе сухар. Так, они процентежские, отказатые. тоже отлутычный на справде. Заиграл бы где-то, да? Так, легко. Да, ну передвижение действительно. Вот в мегафайт в рамках всемирной серии бокса. Так очень хочеться, О -о -о -о. хочеться і да. А це було важко. Хамуков пропустив, щойно дуже-дуже потужний удар Норматова. Норматов вийшов злий. На другий раунд вийшов зли з... З... з ним власним порівняти його раундом першим. Навіть не доводиться. Ну, тут публіка залі починає заводитись від такого боксу. Снова ловит соперника, отдаем однолежном вытроньце Хамукова. Да, вообще, в принципе, сложно что-то говорить во время этого боя. Вот действительно, и заполненный зал сегодня, и такой бой возвращает или к нас, да, на два сезона назад. Украина-Италия, опять же, украинцы против итальянского Грома, когда мы тут их грохнули 5-0, вот почему-то постоянно вот у меня эти чувства опять и опять. Ух, як висмукнувши на себе Норматов. Класика да, жанру. Пританцював немножко на ногах Хамуков. Норматов має виходити зі скрути. Він це зараз дуже-дуже дало дуже робить. Серію вмикає, до речі, Хамуков теж. Второй раунд, который Олег, да, как-то нам легко было судить по Матвичуху, да, и Дусматову. Тут сложнее угадывать. Ну да, удары пропускает Норматов, но также и лезет вперед. Вот единственное, что вот от него много ударов. Побольше бы он попадал. сложно что добавлять. Ждем оценок. хотя не все это так хорошо и у Хомукова. Видите, работают и катманы. Для него это точно так же тяжелый бой. Но он боксер очень сильный. Двое 9 10 туда, третий 10, выравнивает 10-9. Да, у одного на записках 19-19, у двоих других 18-20. Ну, два раунда. Таких тяжелых от Норматова. Ну давай теперь, друг. Включайся. Так, за третий раунд. Тут же, тут же потребно ломатых РД. Так, Тимуку поединку... и Дюк. вот этот сценарий. Ну, вот пошел он с одной тактикой своего бокса. Норматов на соперника не получилось. Сейчас ты видишь, что он делает. Одиночными ударами пробивает, отходит назад. Вот опять пошел тут калькулятор. во вовсю подсказывает, выдергивая на себя Не, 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 не в не в Шановный код российский. Нияк не в лучшем. выдавая это на задействовать. Такой тут термин. поддушевой от Пытается и хамуков, отлично слышит тренера. Поджать, но и бросается вперед Норматов. И проведет. И тут АЦ еще. Снова не. Мне сдалось здало, мы Так, що неймовірний поединок, неймовірний а что Хамуков поплыл. Неимоверный поединок. Неимоверный двобей. Выкидается вперед. на Дэш Ну, Но теперь На ногах, конечно, Олег, не так просто. И ты и я вспомнили о футболе. Да, перед этим поединком. Это работа на ногах от Норматова. Ну, красавчик. На, широких, на широком, да, шаги убегает от соперника, но может и посеменить. Да, но эти падения, опять же, причинаю. ты знаешь, эти падения, про то, что мы говорим нокдаун и нокдаун. с прошой боксирует. Передняя нога очень близко друг к другу. Постоянно кто-то цепляется. Или кто-то цепляется, или кто-то оставляет ногу. Да, но тут ничего такого нет. Ну, тут... Левша правшой, некуда это деть. Лучая выходит через скринча Хамуков. Попадает, попадает. Норматов этот раунд намного чище от Норматова, чем вот даже если предыдущий раунд очень много. говорится, поработал с точностью между раундами Норматов. Да заряжен на удар Норматов, да? Еще раз напомним, Хамуков 5 поєдинка во всемирной серії боксу. Чотири з них соперники не достояли. Да, все п'ять раундов. Опять напоминаємо, боксіруємо против панчера. Норматом намагається відповідати і вкладається він в удари. Це помітно. Збиває десь дихання з цими пострілами у корпус. так. Ну Закінчився раунд. Ну Давайте чекати. Тут прогнозувати щось абсолютно неможливо. Гадать не будем, да? На стыке два ревных супарника. Вот тут потряс. Да, на секундочку показалось, как зацепил челюсть. Блоб пробил норматов, но как убежал. Там еще был удар. Вот навстречу как раз и от Хамукова И пошли ноги. Еще смотрим. Вот тут и наступил. И подтолкнул своим весом вперед Хамуков, Но опять же, не хотел он этого делать. Не удержался. Весом навалился. И Третий раунд. 10. Не туда. Мы будем говорить, точнее, в пользу Петра Хамукова. 27-30. Двое судьев. 28-29. Ладно, не будем рахувати. Четвертый oh. раунд. До вашей уваги. Найскладнейший поединок для Норматова у сосвітней серии бокса. Четвертый раунд, Олег. Тут надо забирать. Я хорошо бы нокдаун. Ну ладно, это математика. Давайте. Оп, болеть. Да, тут звоночек. Тут прошел. Ну, Ось тут слухаєш, кут російської команди, розумієш, що наскільки чудово вони усвідомлюють цю роботу ніг, так Норматова і вимагають вони від Хамукова, аби той різав кути, не давав тому втікати, не давав тому виходити на ту дистанцію, з якої йому зручніше буде починати атаку, не атакувати, а починати атаку. Он но еще норматов на справді в мене пробувати, так? Я комплектую, так и дуже вузько. Да просто вклеить он, может разочек норматов, то что не было у него там прям в каждом бою досрочных поединков это одно. С плюхой у него все хорошо. С минуты до конца четвертого раунда. Как промазал тут, да, И Опять через ногу перецепился. Вот опять он заряжается на этот удар. Надо ли это сейчас? Я не знаю. Тут дійсно те, про що ти казав, так раніше щось радити абсолютно неможливо. Неможливо радити, щось в поєдинках, де домінують українські отамани, а ось в такому рівному, конкурентному і поготів. Но вопрос от Рефаря бы выше тронул голову Хамуков. Тут там пошел впереди. Низко руку держал Норматов. И зацепил тем ударом. Норматов. Вот эти низкие удары пропускает, Неприятный удар пропускает от Хамукова. 5. Попадает. Мне показалось Норматова Опять же, скорость у нас очень приличная. Темп тоже высокий действие в надо, помнить о том, что четвертый раунд. Это, это, не начальные раунды. Вот тут вот как раз Хомуков поджимает. Норматова канатом выходит. От каната выходит Норматов. Опять на центр ринга пытается пробивать ударной левой. Здорово ныряет под левую, кстати, сегодня и соперник. Ну и пропускаю Нормата на цей нулевой дистанции. Четвертый. Четвертый раунд закончился. Ну и зараз раунд вирішальний. Давайте еще раз смотреть. Так, кровь пошла у, у Хомукова. Тяжело Норматову, но не менее тяжело и Петру Хомукову. Ну что говорить, главные звезды этого, этой весовой категории, это да еще и кровь Хомукова, сечка. Да, поработал с лицом соперника Норматов, но на оценках это пока не отражается. Маленькие зрители тоже у нас и поклонники бокса сегодня во дворце спорта. Ну что, только нокаут. Да, теперь только нокаут. Только нокаут. Врятует Прошелбекта и Норматова в этом двубое. И подарую ему олимпийскую лицензию. И он это понимает. Ну все, починає заряджатися, дійсно, Тут а, вже не до того, щоб думати про тактику, думати про комбінативність. ні, Впаяти, як ти кажеш, вклеїти. Очень сейчас переживает за Дусматова, точнее, за Норматова, как раз Хасанбой. Дусматов не садится он с первого раунда. Что-то подсказывает, кричит постоянно. По телу это никак не может нормато. Минтов вкладывается, так, но... Але... Да и Хамуков в этом а, не мог попасть. Они как-то друг друга в плечи били. Пятнадцатый поздравил. Тут неприятно сверху. Очень неприятно пропускает норматов. Но вытримывает. И даже в киатасе из них удару. Полторы минуты. Нам нужен минимум нокдаун. Тут Норматов. Україна! Ну, ось ці одиночні удари. Ну, можливо, десь, десь зловити на двійці. Так, ось, ну, не знаю, не буду, нічого не буду казати. Что может сейчас сказать главный тренер команди Росії? Олександр Левзяк. Терпи и бей. Ну і ця ставка так не дозволити Норматову почуватися вільно у ринзі. Десь весь час нездоганяти, нездоганяти, нездоганяти у нас На жаль. Норматову не дозволили буксувати у звичній для нього манері. Да, Правий боковий требують російські тренери. Вот і пішов. правый боковой. Норматов, ясный взгляд у Норматова. Все хорошо он понимает. Тут уже удары с минимальной дистанции. Удары ради ударов. Ну и нажать. Нажаль. нажаль. Петро Хамоков стояв і, зрештою, цей поєдинок виграв. Да, тяжело Норматову. Да і саме мабуть, суперник соперник да, був? Дуже важкий. Дуже важкий суперник у Норматова. Дійсно погоджуюся з тобою у всесвітній серії боксу. Норматова, здається, настільки важкої позиції не було. Ну, треба дочекатися так, офіційної частини, завершити її. Але, на жаль, ситуація складається так, що рахунок після трьох зустрічей стає 2-1 на користь українських отаманів. Ну, отамань. Да. 2-0 було до этого поєдинку і складувалось все хорошо.

Ну, Нормато все розуміє. Ви почули так? І побачили його реакцію, ви почули реакцію зала. Ну, десь все ж таки цілком закономірний так? результат. Подякували одному спортсмену. Що, чекаємо наступну вагову категорію. До 56 кілограмів до де українських отаманів представлятиме Амарбек Малабеков.